мурае, мурайник. Ребят, у нас всегда видео по-разному начинаются. Сейчас мы будем... Катя, смотри на эту ногу. Мы поехали, поехали в лагерь. Несколько дней. Потом мы будем уезжать. Мы сейчас в отеле. Да. Он такой плохой. Завтра будем уезжать уж. Это видео не будет. Смотрите, ребят. Ой, посмотрели. Мурае, мурае. Мурае, мурае. Мурае, мурае. Сейчас мы идем на улицу от отеля. Мы с бабушкой и дедушкой. Ладно, шучу. С нами бабушка и дедушка, и мама с папой на работе. 5. Смотрите. Вот давай я расскажу, как запомнить радугу. Я расскажу. Каждый охотник желает на лесе сидит фазан. Каждый это красный охотник. Оранжевый желает, это желтый. Зеленый знак. Голубой. Где голубой сидит синий. Синий сидит фазан. Фазан это фиолетовый. Шли на улицу? Ну, Катя, пожалуйста. У нас море далеко находится от нас, да? Нам надо где-то там на маршрутке ехать. Сейчас мы пойдем на улицу. Там мы будем подъездить. Не, я не... Сейчас мы обуваемся. А где мой шлем? Я же справа туда шлем. Нет. Ну, где-то уже... где-то недавно приехал. У нас такой отель чуть-чуть дешевый. Да. У нас не дорогой отель, а дешевый. Он такой, в принципе, для хаты. Ну, в принципе. Так. Куда вы, девочки? На улицу. Так прошу же нам. Хорошо. Где будете? Во дворе тут? Да. Только во дворе. Хорошо. У нас. Вот. У нас подъезд такой тут. Он уже, тут люди уже. Мы живем в 18. И причем блоки. С 13 подписчиков. 13 миллионов подписчиков. 13 миллионов. Это девушка, не думает, что я крутая. На самом деле у меня 13. Будем гулять. Там нам надо далеко идти. Мы в подъезде. Бузаров. Спасибо. Нам надо туда идти, может мы пойдем на море? О. Мы не знаем, куда идти. Это далеко уже. Птичка. Там мы пошли на площадку. У нас площадка старая. Пошли. И потом в туалет. Сейчас ты. Еще у нас 2 минутки уйдет. Очень уже 2 минуты прошло. Мы не гуляем. Ну, давай гулять. Я бы кататься на качелях.